Дорогой друг, дети, подростки, никогда не допускайте себе такую мысль, что будет какое-то определенное время или какое-то определенное должно быть состояние, или вы чего-то достигнете духовного, когда вы повстречаетесь с Иисусом Христом. Иисус Христос приходит внезапно. Вот помните, когда ученики собрались, они закрыли двери, и Он явился им. Мы на примере того, что если в перечисленных местах, когда Он говорил, каким 500 явился, 12 явился, рыбакам явился, и в разное положение, когда Он с двумя шел и беседовал с ними, да, то когда пришел встречать учеников, которые рыбачили, у него совсем другое было с ними общение. Что разнообразие в явлении Иисуса Христа или общение, или подход к людям было совершенно разное.